Привет, друзья! Есть у меня такие вкусняшки. Сироп для курасао, из которого получается голубая. Сублимированная малина. Первый раз буду пробовать. Щипа дубовая. Микс виски. Бренди. Готовый пакет. Кумкват. И копченая груша. Также у меня есть две баночки дистиллята второй перегонки. Тут где-то примерно больше литра. Давайте посмотрим, крепость какая у наших баночках. Градусник утонул. Думаю, градусов 95 есть 100%. Итак, давайте разведем наш дистиллят до 40 градусов. Надеюсь, вы все знаете, как это разводить. Показывать не буду, а покажу уже, когда все разведу. Друзья, у меня получилось 6 баночек 40-градусного дистиллята. Сейчас мы начнем вносить наши ингредиенты. В дистиллят для мягкости я добавляю по 2 ложки сахара столовых. И так в каждую банку. И начну с сублимированной малины. В пачке у нас 50 грамм. Думаю, на банку 25 грамм будет достаточно. Итак, отвесил я 25 грамм. Малина пахнет обалденно. Запах прям такой малинки. Ну что, высыпаем. Итак, засыпал я нашу малину. Вот такой цвет у нас приобрел сразу напиток. Следующий напиток у нас будет сушеная груша. На 3-литровую банку 7 штучек. Таких вот груш. Четыре. Пять. Шесть. Семь. 7 штук будет достаточно. Затем сделаем из дубовой щепы на 3-литровую банку 15 грамм. Итак, щепа у нас в банке. И будем мы ее настаивать в месяц. Следующий напиток у нас будет на кумквате. Я думаю, 13 штучек будет достаточно. Дальше у нас пойдет бренди. Пакет на 3-литровую банку. И в заключение у нас напиток Блю Курасао на 3-литровую банку 50 грамм. Красивый цвет у нас получился.
малинка, копченая груша, дубовая щепа а-ля виски, курпат, бренди. А этот напиток больше всего кто предпочитает наши милые дамы. Наша малинка под вакуумной крышкой. Спустя буквально 20 минут наши напиточки приобрели вот такие цвета. Кому интересно, вот так выглядит сироп Blue Curacao. Такая бутылочка, в бутылке 1 литр. Штука классная. Наша малинка вообще радует своим цветом. Ну все, друзья, наши напиточки отправляются отдыхать. Какие на 15 дней, какие на месяц. Потом будем пробовать и делиться впечатлениями. Сублимированная малина.